Всем привет, с вами Сампро. Сегодня у нас туториал на тему декор. Сегодня я вам покажу, как сделать вот такой вот замечательный камин в игре Minecraft на версии 1.7.9. Ну, возможно, это работает и на других версиях. Ну что ж, приступим. Для данной постройки нам понадобится один липкий поршень, один раздатчик, красная пыль, рычаг, любой декоративный блок на ваше усмотрение, железные прутья, кнопка и адский камень. Начинаем. Для начала ставим липкий поршень вот так. Через 3 блока ставим раздатчик. Посреди этой конструкции ставим адский камень. Затем обкладываем это своим блоком. Вот так. Далее делаем дыру рядом с раздатчиком, 2 блока. Ставим липкий поршень, на него блок. С другой стороны делаем то же самое, только без дыры. Далее украшаем свой камин. При этом можно использовать полублоки. Ну, вот так, вот так. Затем рядом с раздатчиком прокапываем еще одну дыру и ставим туда кусочек редстоуна, на него блок. На этот блок рычаг. Рядом с адским камнем прокапываем одну дыру в 2 блока. Затем ставим туда липкий поршень, рядом с поршнем красную пыль и прутья. Ставим рычаг. По бокам 2 кнопки. Мы можем зарядить или загрузить наш раздатчик огненными шарами. Когда мы нажимаем на кнопку, которая слева, раздатчик активируется и выпускает огненный шар. Когда нажимаем на кнопку справа, активируется поршень и выдвигает блок, который тушит огонь. На этом все. Если вам понравился этот туториал, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. С вами был Сампро. Всем удачи, всем пока.